при э, нормальном кормлении в принципе никогда не возникает никаких побочных эффектов. эффектов. но скажем так э, антигельменты, то есть противоглистные препараты обычно э, они даются в домашних условиях, то есть для этого не обязательно посещать ветеринарного врача. Повета это ведом мультипликативную фразу: как суду назовешь, так оно и поплывет. Те же самое касается и тварин. Любители имеют свободу выбора между мурками, барсиками и масиками, а вот профессионалы в этом вопросе ограничены правилами. Когда кошка рожает, весь помет называют на одну букву. То есть там дается или буква А, или буква С, ну, то есть выбирается любая буква. Ну там я точно не знаю, именно согласно каких соображений это выбирается. Ну, в общем, весь помет называется, первая буква имени парадословной называется ну, на букву, там, на определенную букву. А так можно называть ее дома, как, как захочет хозяин. Старшую кошку зовут Дейзи, хотя породословная на Терри Блейсов оф Глория. Кота зовут Цезарь. И маленькую шоколадку, ну, она еще, ей еще только год исполнился. Ее зовут Адель. Ну, а у нас есть Гай, наш Юлий Цезарь. <схот> <схот> То есть по родословной он его зовут э, Гай Алишон Лесеми. Лесеми это название питомника. Вот. У нас есть Айрон Кинг, <схот> у нас есть Гарри Поттер. Почему Гарри Поттер? Какта асоціація така з поведінням, то вот, це ужас літящі на криллях ночі. Дуже часто під час вирішення дилеми, заводити кошеня чи ні, ми керуємося ще й проблемою взаємоіснування котів та дітей. Страх перед небезпекою для малюків часом переважає, і ми відмовляємося від ідеї принести додому маленького пухнастого товариша. Так, інколи прояви агресії у котів трапляються. Такі випадки спостерігаються, скажімо, у конфліктних ситуаціях зі своїми родичами через територію, їжу або з будь-яких інших причин для самозахисту і тому подібне. Американські вчені називають такі зміни настрою котів синдромом ласки кусання. Теорія пояснює таке явище тим, що кішка, яку пестять, відчуває себе кошеням поряд із матір'ю. Вона розслабляється і насолоджується спокоєм та тишею. Згодом у неї наче розплющуються очі на навколишній світ, і вона розуміє, що вже стала дорослою твариною, незалежним і самостійним хижаком. Вона розуміє, що опинилась в досить небезпечному для себе стані, і саме тому, так би мовити, атакує вашу руку, яка ще мить тому її ніжно пестила. Але вчені запевняють, що це не є небезпечним. И в жодному случае не может быть перешкодою для того, чтобы завести в дома кошелек. Из чего слаживается цена котенка? Цена котенка слаживается из э, стоимости, скажем так, титулов родителей. То есть, чем выше титул, тем больше потрачено на это денег, поскольку выставки они совсем не дешевые. Вот. Э, далее это э, кормление вот, все прививки. То есть если заниматься именно разведением, не размножением как кошек серьезно, то это слаживается из немаленькой суммы денег. Ко мне в гости очень часто приходят друзья вместе с маленькими детьми. Так вот, к примеру, наш Гайкин, это Гай, наш мальчик любимый. Вот. Мы наблюдали когда-то такую картину, когда полуторагодовалая девочка взяла его на хво за хвост и, и возила за собой по всей квартире. То есть он абсолютно на это не отреагировал. То есть он понимал, что перед ним маленький человек, который очень мало чего понимает, поэтому этого делать нельзя. Самое главное — это чтобы... Люди понимали, что им необходимо ухаживать за, за этим животным, поскольку вот не зря же появилась такая фраза о том, что мы в ответе за тех, кого приучили. В первую очередь я посоветовал бы, чтобы люди, если они все-таки решили завести кота, чтобы не, не они лично выбирали, ну как, они выбирали, но чтобы они смотрели еще на поведение кота. Если они возьмут котенка в руки, он начнет пищать, мяукать и пытаться убежать. Я не советую такого котенка брать. Почему? Потому что это будет не их кот. Он, он не будет их слушаться, он будет себя плохо вести. А лучше всего, конечно, выбирать котенка, когда вы берете, вы берете его в руки, тихо, спокойно сидит у вас на руках, там, и не надо не, не, создается такое впечатление, что он чуть ли не морщит, там пусть маленький даже. Тогда это будет ваш код, именно он будет вас и лечить, и слушаться, всегда будет бегать за вами. хочу запропонувати вам насолодитися незвичайними моментами із життя справжніх та мультиплікаційних котів та кішечок. Сподіваюся, ви отримали свою порцію гормону радості від перегляду найвідоміших фрагментів за участі котів. Я нагадую, що сьогодні нас гостиною приймала кав'ярня Матіс. І прощаюся з вами до наступного тижня. Та чекатимулись.